И три девушки. Здравствуйте. Сильно не надо давить. Итак, можно, да? Да не надо так сильно давить. Итак, кто будет первый? Ты, да? Хорошо. Мальчик молчит. Да, да. Мы все ломаем болтик. Итак, смотри, ваша задача просто сломать его на две части и все. Хорошо? Только вначале мы вам даем, на края даем перчаточки, так чтобы вы положили. Вот. И развернись к залу лицом. Вот. Итак, ты можешь ломать об ногу, об мою ногу. Ну, как ты хочешь. Итак, ты готова? Глаза такие добрые, добрые. Итак, на счет три. Раз, два, три. На две части. Просто тебе надо сломать на две части, только не ногу, а голову. посмотрим. Хорошо, давай передадим эстафету. Верни болтик. Болтик верни. Давай посмотрим. Все, молодец. Итак, дальше девушки, я так понял, да, будут у нас? И, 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 и. Вот я тебе Так. Ты тоже одну и норку сочинил? Нет, ну, так, давай. Давай, раз, два. Спасибо вам большое. Чуть ногу не оторвали. Я вижу, вы готовы к соревнованиям. Ну теперь дадим тебе, чтобы все было Так, там свою ногу я надеюсь. Или от а Давай мы тебе положим вот это вот. Давай

большое, спасибо, спасибо. Вы знаете, у меня есть сын, ему 9 лет. Я ему тоже даю полтик отгнуть, чтобы ну, дома ничего не ломал. И он говорит, пап, ты знаешь, по закону физики он согнулся, только нам этого не видно. Вот, но тут мы чуть-чуть видим, правда? Отлично, у вас сильные люди ваши, что ли? Но, самое главное, что хочу вам сказать. Знаете, когда вы сейчас будете играть командой, поддерживайте друг друга. Потому что будут разные ситуации, где может быть у кого-то упадет мячик, и он укатится, и вы проиграете. Может кто-то медленнее пробежит. Но самое главное, знаете, что вы должны победить самого себя. Вы знаете, часто можно, как говорится, проиграть войну, да, и проиграть жизнь. Но я хотел бы, чтобы вы побеждали в своей жизни и были победителями всегда. Поэтому смотрите, что я делаю из этого, и выбирайте для себя то, что важно для вас. Поехали. что предлагаю вам я. Это то, что предлагают вам те люди, которые устраивают для вас такие проекты. Чтобы вы были едины, чтобы вы были смелыми, чтобы вы помогали слабым. И тогда в вашей жизни будет все намного-намного намного лучше. А я вам желаю победы. Победы в этих играх и победы в своей жизни. Спасибо большое.